хочу сперва показать, как это было. Значит, у нас такая вот стена. Где-то местами, значит, она покрашена, где-то зашпаклевана. Вся такая вот как бы неровная получается. Мы шпаклевали все дырки, потом антиплесень проходили, грунтовали. И вот уже сам процесс работы получается. Вот они вот такие вот неровненькие. Ну, имеется в виду вот такие выступы. Вот. Потом это все складывается, все в одно. Потолок мы решили просто покрасить белым цветом. Вот здесь бумажный скотч немножко держится. И вот так вот делается вся стена. Здесь вот еще доделаем. Мы пробовали сперва титаном наносить, но нам что-то не понравилось. Может быть, это другой какой-то был титан. Мы взяли жидкие гвозди, которые супер сильные. И вот по ребрышкам, которые будут как раз приклеиваться, мы наносим жидкие гвозди. Углы мы не сгибали, мы покрасили там внутри белой красочкой. Я думаю, потом куплю серую краску и, может быть, прокрашу. Можно, конечно, углы сделать белые, но мне кажется, это будет смотреться дешево. Вот, так что я подумаю, наверное, или найду серые углы, может быть, или же серой краской пройдусь.